Итак, всем привет! Добро пожаловать на мой канал. И сегодня а, точнее я, отвечу на ваши вопросы с сайта Ask.fm. Соглашусь, это было очень давно, потому как у меня просто мало было времени, ну и сейчас более-менее получше стал микрофон, чтобы можно было отвечать в таком формате. И думаю, можем начать, в принципе, прямо сейчас. Так, вопрос такой. Где тебе хорошо? Мне хорошо дома. Я не люблю никаких мест, не люблю никуда уходить. Я такой чистый домосед, который любит только дома. а, Взять, например, плед, чашечку какао, включить какой-нибудь мультик. И для меня это уже просто норм. Мне хорошо вот в этом плане будет дома. Какое у тебя увлечение? Ну, у меня два основных увлечения. Это вот канал на Ютубе. Я считаю, что это как мое хобби, а не как моя работа, там и что в этом плане. И вязание. Я очень люблю вязать. В основном это вязание крючком. Так, какие бы вещи тебе хотелось бы исправить в своей жизни? Одну вещь, которую бы я хотела исправить, это обучение. Я бы хотела учиться не в колледже и на профессию медика, а, допустим, уйти на педагога младших классов, например, да, или вот что-то в этом плане работа. А сейчас я планирую в ближайшее время, ну как в ближайшее время, когда у меня дети подрастут, я хочу устроиться, господи, закончить курсы парикмахера и как бы заниматься вот этим делом, потому что мне это нравится, и я считаю, что это довольно-таки тоже трудоемкая работа, делать людей красивее. Так, так. Ты можешь попросить извинений, если ты виновата? Да, конечно, могу. И я считаю, что это правильно, потому как если ты в чем-то виноват, ты обязан просто извиниться и а, попытаться наладить отношения, если это ссора или конфликт нарушил ваши отношения с человеком, с которым это все произошло. А как научиться доверять, если даже себе что-то доверить сложно? Ну, это тебе просто нужно самому или самой разобраться в себе, потому как это само по себе очень трудно. Я тоже не могу полноценно всем доверять, хоть я и стараюсь. И я считаю, что просто нужно разобраться в себе сначала. Попытаться научиться доверять себе, потому что если ты себе не доверяешь, как ты можешь доверять другим людям? На это нужно время и концентрация. Есть ли любимый парк для прогулок? Да, конечно, есть. На одном даже из моих видеороликов вы увидели, как мы гуляли там с детьми. Это парк недалеко от моего дома, там детская площадка и, в принципе, такой тоже красивый живописный парк. Летом там очень хорошо, там рядом, ну как, речка небольшая течет и зелень в округе. А осенью там все желтым, таким красивым переливается. Извините за мой голос, я только встала, и у меня вот только сейчас появились как бы силы, чтобы записать ролик и потом его как тихонечко смонтировать. Что насчет осени? Осень наступила, холодно стало. Как согреваетесь, чем занимаетесь? Любите ли осень? Я осень люблю, но я люблю осень, например, когда вечером идет дождик, такой приятный. Я люблю иногда забираться на подоконник и смотреть в окошко. И на окошке люблю посмотреть на дождик, на природу. И так иногда помечтать о чем-то, загрустнуть о чем-то таком. Ну, то, что уже случилось, и то, что уже не исправить. Были извиняюсь, были такие моменты, они по сей день есть, поэтому я люблю вот осень в этом плане. Когда ты в первый раз поцеловалась в губы? В первый раз в жизни, по-настоящему, я поцеловалась в губы в 2012 году. Я старая дева, пардон. В том плане была, что я очень, ну, как бы мои знакомые девушки, они
целовались уже будучи в школе, а я поцеловалась только где-то, когда училась в колледже, когда мне уже было 19 лет, 18 или 19, как-то в этом плане. И это произошло с моим мужем, то есть до этого я была не целованная. Вот. У тебя могут появиться чувства к человеку, который тебя когда-то раздражал? Смотря какие чувства. Если чувство дружбы, ну, тут нужно подумать, потому что, ну, по факту, можно как бы воспринять все эти чувства и наладить их, но я сомневаюсь, у меня бы навряд ли получилось. Нейтральная позиция, да, нормально, но ничего более вообще, вот, честно говоря. Пробовали когда-нибудь отдыхать одна? У меня с друзьями не получается, а одной страшно. Да, я отдыхаю дома, как я повторюсь, но при этом для меня отдых в одиночестве, то есть я подразумеваю отдых в одиночестве, это вот мой отдых за компьютером, например, да, за фильмом, когда я могу повязать спокойно, отдохнуть, посидеть, то есть никто меня трогать не будет. Да, я могу отдыхать одна, потому что мне это, мне это нравится, мне это удобно. В этом страшного ничего нету. Это нормально. У меня тоже с друзьями не получается отдыхать, потому что я, честно признаться, чувствую себя немного лишней в компании друзей. Запрещали ли тебе когда-то что-то в отношениях? Да, было такое, было. Поначалу мой муж был не в восторге от того, что я хотела перекрасить перекрасить волосы в другой цвет. Сейчас он мне запрещает категорически сделать себе маленькую татуировку в виде дракона на руке. Ну, я считаю, что это в принципе понятно, почему он запрещает. Но я надеюсь, что когда-нибудь он все-таки передумает. Так, давайте следующий вопрос. Мне кажется, мой парень не изменяет, но не знаю, как это проверить. Может, нужно сначала за ним последить, как ты считаешь? А следить ни за кем не нужно, понимаешь? Как бы, если есть подозрение на измену, то стоит с ним поговорить, попытаться понять, что произошло, почему у тебя такие сомнения появились. Может быть, в ваших отношениях появился какой-то холод, какие-то недопонимания, частые ссоры. Признаюсь честно, у меня такие же тоже мысли были в голове, что мне мой муж изменяет, что он там налево бегает. Ну, как бы, понимаете, это из-за моих комплексов, из-за того, что я себя чувствую неполноценной и некрасивой. Неполноценной в том плане, что у меня была травма ноги, и сейчас просто я очень часто начинаю хромать. А из-за внешнего вида, я думаю, те, кто был на моей странице, вы видели, что я очень располнела после последних родов. И я часто начинаю в этом замыкаться, что я вот такая некрасивая, что у меня муж может от меня уйти. Сейчас пока мне, к сожалению, сделать ничего нельзя со своим телом и никак не могу заняться им. Потому что пока ставят запрет врачи, потому что было 4-е кесарево, это и швы сейчас очень, скажем так, могут порваться, в общем, не дай бог. Но насчет вас, я считаю, что нужно сначала поговорить, попробовать понять, что у вас произошло, и посмотреть на ваши отношения как-то другими глазами, как будто бы со стороны. Возможно, что-то у вас не хватает в отношениях, вам нужно это нагнать, как бы. Не знаю, честно говоря. Но слежка и вот постоянный контроль телефонов там, да, лично я считаю это некрасивым, потому как это все-таки личные вещи, личная зона, как бы, да, и даже я себе не позволяю у мужа просто смотреть телефон и проверять, кто ему написал, кто ему звонил, потому что это же все можно и удалить, и как бы, если такое вот будет, такая слежка будет. Так. Как думаешь, за тобой кто-нибудь следит с левой страницы? Думаю, что нет. А кому надо за мной следить? Я сомневаюсь, что я такая прямо личность, за которой нужно прямо следить. Нет, это бред полнейший, так что нифига.
Ты куришь? Если да, то зачем? Я курила в свое время. Это было давно. Курила просто так. Ну, потому что все курили, я пошла. Эффект стада, да. Так, сколько у тебя подписок в Инстаграме? Я приложу свой скриншот Инстаграма. Какой твой список лучших сериалов? Ну, из последних сериалов, что я смотрела, это «Врата», это «Чернобыль. Зона отчуждения», и сериал называется «Очень странные дела». Ну, я не все сезоны смотрела, не все серии я смотрела так выборочно, потому что у меня смотрел этот сериал мой муж, ну, а я чисто так подбегала, глянула, убежала. Вот. Вот эти сериалы мне нравятся, по крайней мере. Согласна, что друзья познаются в беде. Как понять, если подруга... как быть, если подруга бросила в самый тяжелый момент? Друзья... Да, друзья познаются в беде. Это я уже убедилась на своем личном опыте и глядя на других знакомых. Если подруга бросила в самый тяжелый момент, ну, понимаешь, все есть. Есть такое понятие, как ситуация. Возможно, подруга твоя не могла быть с тобой рядом, когда у тебя какая-то была проблема или беда. Если же наоборот, то есть у человека была возможность к тебе подойти, к тебе помочь, там, да, то я считаю, что такой человек уже, ну, как бы, по моему мнению, недостоин называться другом. Вот. Я не говорю, что я отличный друг, там, да, я стараюсь помочь людям, если у меня на то есть возможность, то есть, если действительно я могу чем-то помочь, но если у меня нет возможности, я не могу прийти к человеку, я объясню это тем, что, ну, объясню человеку, позвоню и попытаюсь уже по телефону человеку помочь. Но я стараюсь не бросать своих друзей и всячески с ними поддерживать отношения и помогать им. Как ты ставишь лайки на фотках? Всем подряд или только знакомым? Лайки я ставлю только на те фотографии, которые мне действительно нравятся. Будь то мои знакомые, будь там картинки в ленте в ВК, ну и все остальное. Прям поголовно лайки я не ставлю. Так. Скрин последней сохраненной картинки в ВК. Хорошо, приложу, увидите. Так. Как ты считаешь, это нормально, когда у девушек есть тату? Да, я считаю, что это нормально. Это не какой там, как раньше считали, зэки, там и все такое. Нет, это как сказать, самовыражение, понимаете? Есть такие типы людей или типы девушек, которые себе делают тату на самом видном месте, типа, о, смотрите, у меня татуировка. Я лично отношусь, наверное, к тем людям, которые сделают татушку только для себя, то есть какую-то, они в этой татуировке какой-то смысл для себя делают, или какое-то вот, ну, событие какое-то, понимаете? То есть не обязательно показывать всему миру, что, ой, смотри, у меня татуировка, все, как бы я такая там вся офигительная. Но я считаю, что татуировка это нормально. Это просто еще один вид или способ самовыражения. Что-то у меня вообще язык заплетается. Так. Где ты обрабатываешь фотографии? Фотографии я обрабатываю на телефоне, который выставляю в ВК. Для того, чтобы сделать превьюшку, я обрабатываю ее в фотошопе и потом уже в аватаре в приложении ВК. Это вот мои самые такие фаворитные программы для обработки. Если ограничивать себя в сладком, это достаточно, чтобы похудеть? Нет. Нет, нет. Как бы печально это ни звучало, но нет. Для того, чтобы похудеть, ограничить себя в сладком, это только вершина айсберга, скажем так. Тебе нужна диета, тебе нужна балансированное питание, тебе нужен расчет объема воды, который ты должна выпивать в сутки. Естественно, занятия спортом, там, хотя бы в тренажерный зал, ну или дома на крайняк, там, позаниматься минут, наверное, 20. Вот.
Поэтому нет. И, кстати, в тему про сладкое. Сейчас будет немного АСМРить. Кошмар. Фиговый из меня АСМРщик. Просто так по приколу решила. Наверное, вырежу нафиг это все. Представляла ли ты, сколько у тебя будет детей, когда ты была маленькая? Думала 2 максимум. Я всегда хотела, чтобы у меня была и дочка, и сын. Как бы, чтобы сына вырастить таким, хорошим парнем, хорошим мужчиной в будущем. А дочку, чтобы учить ее готовить, учить там вязать, платьишко, там всякая такая вот. Ну, блин, помодничать немножко. Что вы хотите в данный момент? В данный момент я не знаю, честно, что хочу, но вообще я бы хотела, чтобы у меня у всех моих друзей и родственников все было хорошо, и чтобы у моих родителей было крепкое здоровье, чтобы они еще много лет могли прожить долгую счастливую жизнь, насколько это возможно. И не знаю, ну и чтобы мои дети были здоровыми и росли крепкими и смышленными ребятами. Чтобы они не натыкались на косяки, которые делали мы когда-то в свое время. И последний вопрос на сегодня. Какая твоя мечта сбылась в последнее время? Мечта сбылась, я купила себе хороший микрофон, насколько это понятно, хороший, и я себе купила классную мышку. Я очень ей довольна, и я уже протестировала ее в игре МТА, и она очень мне понравилась. Я приложу видео. Больше пока ничего. В планах у меня еще есть пару мечт, пару желаний. И я надеюсь, что я их осуществлю в ближайшее время. Надеюсь, до Нового года хотя бы успею. Ребят, спасибо за то, что вы посмотрели это видео. Оно было спонтанным, то есть я даже не планировала его снимать. Я просто села за компьютер, подумала, надо что-то снять. И вот решила на Ask.fm зайти и ответить на ваши вопросы. Спасибо, что вы их пишете. Мне очень приятно. Извините, что долго не было этого видеоролика. Я постараюсь почаще заглядывать в Ask.fm и записывать ответы на ваши вопросы. Ссылочку на сайт Ask.fm на мой профиль я оставлю в описании. И всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.